Сдох! Ёп! Помогите! Помогите! Сдох. Блин, он тебя зарядился он. Да! Мы спасли последнего ребенка. Блин, мне выпал золотой сундук. А мне алмаз выпал 45. Тут нам хватит еды на неделю. Да вы серьезно? Нас так почти не убили, и нам уже надо возвращаться. То они уже там. Я сдох. Ну, меня убили. А, ну, он жив. Да помоги ты, беги ко мне. У меня там дофига людей. Кстати, это была у нас последняя аптечка. Я ее потратил на нее. Одну единственную аптечку я потратил. Последнюю на нее. Ну ладно. Ну жалко, что я потратил. Откуда? Чего, блин? Откуда? Чего? Откуда у нее эта штука? Как? Как она это вообще получила? Я не могу понять. Кстати, у нас аптечек нету. Кстати, он опять пришел. У нас 27-й день, а мы всех спасли. Мы все спасли детей всех. За 27 дней. Это капец. Я офигеваю. Ребята, вы слышите? 27 дней мы спасли всех ребенков. Как так? Офигеть. Она жива хотя бы? Олень сейчас голоден. Еще лучше олень. Откуда у нее эта пушка? Я не могу понять вообще. Откуда она ее поймала вообще? Она, походу, ее получила с сундука. Да блин, выстрели ее! Его! Этой гранкой пухой. Он просто выстрелил. И хотя бы аптека есть? Есть! Можешь мне возродить, у тебя хотя бы аптека есть? Пожалуйста, аптека есть. Ну, пожалуйста, аптека есть.
У них тоже есть шкура медведя. Блин, а как так? Жалко. С собой бы взяла. Ладно, посмотрим, что она сделает. Не знаю, возродит она меня или нет. Кстати, мне хватает на увлечалку. Там нету сундука, он с другой стороны. Если ей выпадет сейчас бандаж, эх, офигеть. Ну у меня открытый, я помню, что у меня открытый был сундучок. Ну, я спас последнего ребенка, у меня было мало жизни. Жалко, он мне не выпал. Но почему олень сейчас голоден? Я вас спрашиваю, почему сейчас олень голоден? Он сейчас голоден? Она бежит к костру. Может, на этом можно и заканчивать? Ну, может, она когда возродит меня. Ну, это было хорошее видео. 27 дней прожили. Ладно. Я не знаю, как это комментировать. Ладно, ребята. Сейчас то. Так, мы прожили 32 дня. Ну да. И мы с вами прощаемся. Я буду считать подписчицей. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо за просмотр. С вами были Бен 10, это девчонка, подписчица. И всем пока. Пока-пока. Пока. Всем